Герой Советского Союза, летчик-космонавта Валерия Рюмина, спросил Валера, а что тебе помогает там в космосе? Он говорит, ты знаешь, Юр, я всегда беру с собой ключ от дома. Когда-нибудь страшно подумать, когда сбудется день иной. Тогда мы, дружище, вернемся туда, откуда ушли давно. Тогда мы прорвемся сквозь полчища туч и через все ветра. И вот старый дом открывает наш ключ, бывавший в других мирах. Когда мы вернемся, разлуку изъяв из груди, мы вам улыбнемся, мы скажем, что все позади. Но, может, удастся нам снова достичь рубежа неземного, который легко достигался тогда в молодые года. Тогда молодые года. Обнимем мы наших любимых подруг, скинем рюкзак с плеча, в забытую жизнь, в замечательный круг кинемся сгоряча. Там август, как вилы, вонзает лучи теплым стогам в бока. Там тянут речные буксиры в ночи, на длинных трассах закат. Когда мы вернемся, разлуку изъяв из груди, мы вам улыбнемся, мы скажем, что все позади. Но, может, удастся нам снова достичь рубежа неземного, который легко достигался тогда в молодые года. Тогда в молодые года. Другие ребята за нами пойдут дальше, чем мы с тобой, а нам оставаться по-прежнему тут. Что ж, отгремел наш бой. И если покажется путь невезуч, и что на покой пора, не даст нам покоя ни память, ни ключ, бывавший в других мирах. Когда мы вернемся, разлуку изъяв из груди, мы вам улыбнемся, мы скажем, что все позади. Но, может, удастся нам снова достичь рубежа неземного, который легко достигался тогда в молодые года. Тогда в молодые года. Запомните.